Этот безумный мир. Круговорот людей и событий в 21 веке приобрел характер непрерывной суеты. Движется и видоизменяется практически все. Но шкала человеческих ценностей осталась прежней. Что может быть дороже жизни и здоровья близкого человека? В 2006 году имени Рикара исполнилось 100 лет. Целый век Рикара заботится о комфорте и безопасности людей. Где бы они ни находились, дома или на работе, в автомобиле или самолете. Имя Рикара стало всемирно известным благодаря продукции компании, удобным и функциональным креслам, разработанным совместно с врачами-ортопедами. Сегодня эти кресла можно встретить в первом классе самолета, в престижном спортивном автомобиле, в рабочем кабинете руководителя. С каждым днем растет армия наших самых маленьких поклонников. Все больше детских автомобильных кресел выбирают для своих ребятишек заботливые родители по всему миру, доверяя самое дорогое – безопасность своих детей компании со 100-летним опытом. Сегодня Рикара – один из лидеров в разработке и производстве кресел для взрослых и детей через своего российского импортера, группу компаний Active Pro. Предлагает на российском рынке детские автомобильные кресла, созданные с применением самых современных материалов и технологий. Как показывает многолетний опыт применения детских автокресел в Европе, именно высокий уровень комфорта служит залогом безопасности. В модельном ряду Рикаро есть детские автокресла с интегрированной аудиосистемой. С уникальной системой амортизации, множеством регулировок, создающих дополнительное удобство. Для максимального комфорта мы используем только современные, как говорят, дышащие материалы. Предлагаем разнообразные аксессуары. Использование качественных детских сидений во многих странах мира позволяет снизить детский травматизм на дорогах. По данным Европейского альянса по детской безопасности, использование детских кресел сокращает в 3 раза количество трагедий даже по сравнению с использованием штатных инерционных ремней автомобиля. Эффективность использования детских кресел в России, где детей вообще не пристегивают, могла бы оказаться намного выше. Детские кресла могли бы сохранить жизни сотням детей и уберечь от тяжелых увечий тысячи. Российский импортер продукции Рикара, группа компаний Active Pro, вот уже 8 лет поставляет в Россию детские автомобильные кресла. Как никто другой, мы знаем, что необходимо для обеспечения безопасности детей, какую огромную роль в этом играют удобство и комфорт для ребенка. Именно поэтому мы настоятельно рекомендуем: выбирайте для своего ребенка только то детское кресло, которое понравится ему самому. Не пытайтесь экономить на комфорте. Это экономия на реальной безопасности детей. Не покупайте продукцию низкого качества. Лучше немного попримените, но сделайте выбор в пользу качественного и комфортного детского кресла. Если вы осознаете опасность, которую таит в себе скоростной транспортный поток, подумайте о безопасности ваших детей заблаговременно. Если вам трудно сделать правильный выбор, обратитесь за советом к профессионалам уже сегодня. Опытные консультанты расскажут, чем отличаются разные модели детских кресел, объяснят, на что необходимо обращать внимание при покупке, посоветуют, как не ошибиться с подбором кресла, соответствующего росту и весу вашего ребенка, научат правильно им пользоваться. Только в этом случае вы обеспечите ребенку
максимальную безопасность.